С потрохами, Рокфеллером, Рокшильдом, всем остальным. Поэтому завтра, чтобы чтоб вы понимали, разговаривая со своими соседями и друзьями, что завтра нас ждет раса на нашей же земле. Так, резолюция митинга. Мы, жители города Краматорска, обращаемся к Кабинету министра Украины, президенту и Верховной Рады Украины с требованием. Первое. Объявить мораторий на разведку и добычу в Украине газа нетрадиционного залегания, в данном случае сланцевого газа, до всестороннего изучения возможных рисков и негативных последствий этой деятельности и обеспечить проведение такого комплекса исследований. И обнародовать эти исследования, чтобы мы знали, чем для нас это все грозит. Второе. Обязать органы местных администраций, городских советов провести обсуждение вопроса среди населения проживающие в местах предполагаемой добычи газа с целью получения согласия или несогласия данной территориальной громады. Третье. Стимулировать развитие в Украине возобновляемой энергетики, в частности солнечной, ветровой, использование шахтного газа. У нас, у нас шикарная земля, но давайте не дадим ее погубить. Поэтому я предлагаю проголосовать за данную резолюцию. Я, я предлагаю проголосовать данную резолюцию. Кто за данное предложение? Кто за? Кто против? Не вижу. Воздержались. Принято единогласно. Спасибо за поддержку. Еще раз. Следующее воскресенье в 3 часа дня. Я прошу вас всем рассказать.